Hi everyone! Before I start speaking Russian, I would just like to greet all the listeners of my podcast from all over the world: New Zealand, Japan, Spain, France, Morocco, Canada, United States, Switzerland, to name a few. Wherever you are, thank you for listening, and I hope you enjoy learning such a challenging language as Russian. Just to let you know that I've now got a website where you can find transcripts of each episode. There are also chapters made so that you can quickly jump to a specific section of the audio to allow you to smoothly navigate through the episodes. Выпуск номер 4. Принцесса Диана. Диану Спенсер называли принцесса Диана, леди Диана или леди Ди. Она была очень элегантной и гламурной женщиной, а также самой фотографируемой женщиной в мире. В 2002 году леди Диана заняла 3-е место в списке 100 самых великих британцев в истории. Она была активисткой, иконой стиля. Многие отмечали ее шарм и харизму. Леди Диана также известна тем, что занималась благотворительностью. Принцесса Диана была и остается одной из самых популярных фигур королевской семьи на протяжении всей истории. Она была на мировой арене с момента встречи с принцем Чарльзом в 1981 году до своей смерти в 1997 году. В момент трагедии Диане было всего 36 лет. Ее жизнь была короткой, но она оставила свой след в истории. Почему я сегодня выбрала эту тему для подкаста? Может быть, вы уже успели послушать первый выпуск подкаста и знаете, что я уже несколько лет живу в Англии. Недавно сын принцессы Дианы, принц Гарри, написал книгу, мемуары, то есть свои воспоминания о жизни. Книга сейчас продается, просто в каждом книжном магазине. В Англии, как и в других странах, про это сейчас очень много говорят в средствах массовой информации. Принц Гарри уехал из Англии и сейчас живет с женой Меган Маркл в США. Принц Гарри – это младший сын принца Чарльза и Дианы Спенсер. После того, как принцесса Диана вышла замуж, она стала членом британской королевской семьи и первой женой короля Чарльза III. Кстати, на русском правильно его называть король Карл III, а не Чарльз III. Чарльз, как вы знаете, недавно стал королем, но большую часть жизни он был известен как принц Чарльз. Королем он стал в 2022 году
после смерти своей матери, королевы Елизаветы II. Честно говоря, я не читала книгу, но в книге Гарри также делился воспоминаниями о своей маме, о принцессе Диане, и сегодня я бы хотела вспомнить про эту женщину и поговорить о ней. Итак, давайте сначала поговорим о детстве и семье принцессы Дианы. Принцесса Диана родилась 1 июля 1961 года. У Дианы есть две старшие сестры, Сара и Джейн. Сара на 6 лет старше Дианы, а Джейн старше Дианы на 4 года. У Дианы также есть брат Чарльз, который младше Дианы на 3 года. Когда Диане было 7 лет, ее родители развелись, то есть закончили отношения и перестали жить вместе. Ее мать вышла замуж во 2-й раз. Ее отец тоже женился во 2-й раз, но у Дианы были очень плохие отношения с этой женщиной. После развода родителей Диана жила с матерью в Лондоне, но во время рождественских праздников отец Дианы не разрешил ей вернуться в Лондон с ее мамой. И Диана начала жить с отцом. В прошлом выпуске мы с вами говорили о детстве и о том, что у большинства детей обычно детство было счастливым. Но у Дианы было не так. Когда Диана рассказывала о своем детстве, то говорила, что это был очень несчастный и нестабильный период в ее жизни, то есть ее детство было несчастливым. Семья Дианы не была простой, то есть можно сказать, что Диана не была девушкой из простой семьи, так как ее семья, семья Спенсеров, была из аристократии. То есть, как мы говорим, в ней текла голубая кровь. Термин «голубая кровь» – это метафора, и она означает принадлежность к аристократии. Семья Дианы была знакома с королевской семьей и знала королевскую семью много лет. Теперь немного расскажу про ее образование. Сначала Диана училась дома, то есть была на домашнем обучении, потом училась в частной школе. Когда ей было 9 лет, она пошла в школу-интернат для девочек. Диана плохо училась в школе, но Диана была артистичной и очень спортивной натурой. Она очень любила музыку, у нее был музыкальный талант, и она хорошо играла на фортепиано и хорошо танцевала. Диана увлекалась балетом и мечтала стать танцовщицей и балериной.
Она также любила аэробику, бег, кататься на роликах. Она хорошо плавала и занималась прыжками в воду, а также любила кататься на горных лыжах. У Дианы было несколько мест работы. Она работала и уборщицей, и инструктором по танцам, и няней, то есть работала с детьми. Как Диана познакомилась с принцем Чарльзом? Диана первый раз встретила принца Чарльза, старшего сына королевы Елизаветы II, когда ей было почти 17 лет. Принцу Чарльзу тогда было 29 лет. Если у вас все хорошо с математикой, то вы можете посчитать, что разница в возрасте у Дианы и принца Чарльза была 12 лет, то есть принц Чарльз старше принцессы Дианы на 12 лет. Дружба Дианы и Чарльза началась так. В один из уикендов летом 1980 года Диана с Сарой поехали в гости в одну из загородных резиденций, где Чарльз играл в поло, и Чарльз проявил к Диане интерес как к потенциальной будущей невесте. Сначала Диана посетила замок Балморал. Это шотландская резиденция королевской семьи. А сразу после этого Чарльз пригласил Диану прокатиться на королевской яхте «Британия». Кстати, если вы поедете в Эдинбург, в Шотландию, я очень рекомендую посетить вам эту яхту. Сейчас эта яхта – корабль-музей, который открыт для туристов. Но раньше это была яхта, которая принадлежала королевской семье Великобритании, и они пользовались этой яхтой 43 года до 1997 года. Члены королевской семьи ездили на яхте не только в отпуск, но и в официальные путешествия. Королева Елизавета II принимала на яхте почетных гостей. Например, на яхте побывали президенты разных стран, в том числе Рональд Рейган, Билл Клинтон, Борис Ельцин. Я совсем недавно была в Эдинбурге на экскурсии на яхте «Британия», и эта экскурсия произвела на меня очень большое впечатление. Мне очень понравился стиль, в котором сделана эта королевская яхта. Это очень сдержанный, даже немного холодный стиль, типично английский. Итак, принц Чарльз затем ухаживал за Дианой и сделал ей предложение 6 февраля 1981 года. 29 июля 1981 года Диана, которой было 20 лет, вышла замуж за Чарльза, принца Уэльского,
и стала принцессой Уэльской. В этот день была их свадьба. Церемония прошла в соборе Святого Павла в центре Лондона. Их свадьба транслировалась по телевизору многими телекомпаниями, а про церемонию говорили, что это была свадьба как в сказке. На свадьбе было 35 тысяч гостей. С экранов телевизоров за свадьбой наблюдали 750 миллионов телезрителей, а 600 тысяч людей собрались на улицах, чтобы посмотреть на свадебный кортеж, который ехал к месту церемонии. Супруги, то есть муж и жена, Диана и Чарльз, жили в Кенсингтонском дворце. Конечно, они появлялись на публике много раз и в Великобритании, и за границей. Кстати, после свадьбы именно на яхте «Британия» принц Чарльз и принцесса Диана провели часть своего медового месяца вместе с королевской семьей. Медовый месяц – это первый месяц после свадьбы, на английском honeymoon – медовый месяц. У них был круиз по Средиземному морю из Гибралтара в Египет, который длился 12 дней. В 1982 году у них появляется первый сын, принц Уильям. В тот год у Дианы и Чарльза был первый большой официальный тур по Австралии и Новой Зеландии, и она решила взять совсем маленького Уильяма с собой. Тот тур был очень успешным, пресса даже придумала термин «дианомания», так как публика встретила их семью и особенно Диану очень хорошо. Брат Уильяма, принц Гарри, родился через 2 года в 1984 году. Диана сама занималась воспитанием своих детей, выбирала для них школы и одежду, планировала их занятия, сама водила их в школу. У принцессы Дианы и принца Чарльза было много официальных визитов в разные страны. Они путешествовали в Австралию, Бразилию, Индию, Канаду, Нигерию, Камерун, Индонезию, Испанию, Италию, Францию, Португалию и Японию. Их последний совместный с мужем зарубежный визит был в Южную Корею в 1992 году. У принцессы Дианы было очень много и соло-туров в разные страны, то есть она ездила в них одна, без мужа. Она посетила Норвегию, Монако, Германию, США, Пакистан, Швейцарию, Венгрию, Египет, Бельгию, Францию, Южную Африку, Зимбабве и Непал. Диана регулярно появлялась на публике и посещала больницы, школы
и другие учреждения как в Великобритании, так и в других странах. Принцесса была президентом и патроном более 100 благотворительных организаций. С середины 1980-х годов она стала ассоциироваться с многочисленными благотворительными организациями, которые работали с бездомными людьми, с молодежью, с пожилыми людьми. Диана проявляла большой интерес к серьезным заболеваниям и вопросам, связанным со здоровьем. В 1987 году большая часть населения планеты верили, что ВИЧ и СПИДом можно заразиться при случайном контакте. ВИЧ – это вирус иммунодефицита человека, по-английски HIV. А СПИД – это синдром приобретенного иммунного дефицита, по-английски AIDS. Диана была широко известна визитами больных и умирающих пациентов и устанавливала физический контакт с больными СПИДом. Она сделала очень многое, чтобы разрушить мифы и снять стигму и табу, которые связаны с разными заболеваниями. Диана говорила: ВИЧ не делает людей опасными. Вы можете пожать им руку и обнять. Вы можете жить с ними в одном доме, вместе работать, а дети могут вместе играть и делиться друг с другом игрушками. Она показала миру, что ВИЧ-позитивные люди заслуживают не изоляции, а сострадания. Ее позиция помогла изменить мировое мнение и дать надежду людям, которые живут с ВИЧ, и спасти жизни. Она также поддерживала организации, которые занимались гуманитарными, социальными и психическими проблемами, например, злоупотреблением наркотиками и алкоголем и проблемами, связанными с психическим здоровьем. Но Диана активно занималась не только благотворительной, но и миротворческой деятельностью. Она была активисткой движения за прекращение производства противопехотных мин. В январе 1997 года она посетила Анголу в рамках этой кампании. Диана была и в России. В июне 1995 года она поехала с визитом в Москву. Она посетила детскую больницу, которой подарила медицинское оборудование. В посольстве Великобритании в Москве принцесса Диана получила международную Леонардо-премию, которая вручается самым выдающимся меценатам и людям в искусстве, медицине и спорте. Диана также побывала в Большом театре в Москве, где смотрела балет, который очень любила. Через 5 лет брака у принцессы Дианы и принца Чарльза
начались проблемы в личной жизни из-за измен, ну и разница в возрасте в 12 лет стала заметной и разрушительной. К 1987 году их брак дал трещину, и пресса начала сообщать о холодном отношении Дианы и Чарльза друг к другу. Пресса писала, что они испытывают дискомфорт в компании друг друга. В 1991 году Диана дала секретные интервью, в которых рассказала о своих семейных проблемах и трудностях. Эти записи позже были использованы в качестве источника для книги. В 1992 году была опубликована книга Эндрю Мортона, которая называлась «Диана. Ее истинная история». На английском книга называется «Diana. Her True Story». Принцесса Диана была на интервью несколько раз, и принц Чарльз тоже давал интервью прессе, где комментировал отношения с принцессой Дианой. Эти интервью стали, как мы говорим, последней каплей. То есть, судя по всему, чаша терпения королевского дворца была переполнена. В 1995 году Букингемский дворец официально объявил, что королева послала письма принцу и принцессе Уэльским, в которых посоветовала им развестись. Официально Диана и принц Чарльз развелись в августе 1996 года. Их сыновьям, принцу Уильяму, тогда было 14 лет, а принцу Гарри 12 лет. После развода Диана отказалась от большой части благотворительных проектов, но сохранила свой высокий авторитет и репутацию. Она продолжила заниматься проблемами детей и проблемами людей со СПИДом. Принцесса Диана использовала свою популярность для продвижения своей благотворительной деятельности, но средства массовой информации, в частности папарацци, часто атаковывали Диану вниманием и фотографировали ее. После развода у Дианы было несколько романов. Незадолго до трагической автокатастрофы Диана познакомилась с кинопродюсером Доди Аль-Фаедом, который был сыном египетского миллиардера. 31 августа 1997 года ночью в Париже Диана попала в автомобильную катастрофу в туннеле вместе с миллиардером Доди Аль-Фаедом, водителем и телохранителем. Диана была доставлена в больницу, где скончалась через 2 часа. Диане было 36 лет. Миллионы людей в Великобритании и по всему миру смотрели похороны леди Ди, чтобы почтить ее память и отправить в последний путь. Миллионы людей наблюдали за этим событием по всему миру.
Внезапная и неожиданная смерть Дианы, конечно, потрясла весь мир. В течение многих месяцев люди приходили к Кенсингтонскому дворцу, чтобы возложить цветы, свечи, открытки и личные сообщения. Эта автокатастрофа породила в мире много конспирологических теорий. Элтон Джон, который был хорошим другом Дианы, на ее похоронах спел песню «Candle in the Wind 1997» или «Goodbye England's Rose». Младший брат Дианы, Чарльз, от лица семьи Спенсеров произнес свою знаменитую и сильную речь на похоронах, в которой говорил, что его сестра была символом гуманизма. Диана была иконой моды, ее стиль копировали женщины по всему миру. Ее стиль одежды, гардероб и прически влияли на тенденции стиля в мире моды. В Лондоне был создан мемориальный комплекс, посвященный Диане и включающий прогулочный маршрут, памятный фонтан и детскую площадку. В Париже одна из площадей названа в ее честь, она находится в 16-м округе Парижа. В 1998 году многие страны выпустили почтовые марки, посвященные Диане, в том числе такие страны, как Великобритания, Армения, Азербайджан, Сомали и Конго. Спасибо, что были сегодня со мной и слушали этот выпуск. Если у вас есть идеи в отношении тем новых выпусков, вы можете написать мне на электронный адрес russiansoftsign@gmail.com. Я желаю вам хорошего дня, берегите себя, до скорых встреч в новых выпусках. Пока!